Сьогодні Україна займає одне з перших місць у Європі за кількістю людей хворих на рак. Особливою проблемою є гінекологічні захворювання. У жінок найчастіше зустрічається рак молочної залози і рак шийки матки. На жаль, як стверджує статистика, більше третини всіх жінок, у яких виявляють похлини, не звертаються за медичною допомогою вчасно, оскільки не відчувають ніяких неприємних відчуттів або болю. В цьому і полягає величезна небезпека. Женщинам сматрити ми не дожди їх терять. Почему? Потому что цифры рак шейки матки занимает он второе место. В мире, в мире, я потом приведу цифры по Украине. В мире заболевания раком шейки матки около 500 тысяч женщин. Ежегодно. Полмиллиона. Можете представить полмиллиона. Смертность в течение года, половина из них, 250 тысяч. Каждый год умирает женщин от рака шейки матки. В отношенні України прозвучали такі цифри: 65 тысяч диагностированных раков шейки матки. Уміраєте из них за прошлого тридцять 38 тисяч, тобто більше, ніж 50 процента. Ви поняли для того, щоб запобігти розвитку онкологічної патології жіночої репродуктивної системи, необхідно дотримуватися всього декілька простих правил, і головне із них це своєчасне обстеження у лікаря-гінеколога, як мінімум раз на рік. Важливо розуміти, що немає медичної чи соціальної технології, яка могла б запобігти всім захворюванням. Єдиною сполучною ланкою у діагностиці та профілактиці всієї онкологічної патології є огляд та консультація у лікаря. Чому, як, що фактор дуже много. Очень много. Проблема гатитова. Цього... менее серьезно не становится, она только набирает обороты. У нас есть и с помощью вашей, вашего, так сказать, информационного поля донести до женщин района, города, области необходимость прихода все-таки. Сейчас это, наверное, будет к семейному врачу. У нас сейчас делается акцент на актуальности семейной медицины первичного звена. И потом все-таки врача-акушера-гинеколога. Мы работаем мы готовы всех принять. Мы пытаемся это делать качественно. У нас для этого есть все условия. У нас есть маммография, у нас есть УЗИ, у нас есть грамотная диагностическая цитологическая лаборатория, у нас есть возможность консультироваться со смежными специалистами или со специалистами узкого профиля города Харькова, например, онкогинекологами или мамологами. Вот, поэтому я всегда говорю, понимаете, в проблеме всегда участвуют двое, мужчина и женщина. Поэтому мужчинам рекомендовано Он космод проходить тоже раз в году при выявлении любого, любого рода проблем, понимаете? Вот, ну то, чего, конечно же, не все делают. Поэтому для молодежи эта проблема сейчас вообще очень актуальна. Почему? Ну то, что у нас в стране регрессивный тип прироста населения уже знают все, борются все, разговариваем об этом на всех углах. Страна делает все возможное, чтобы женщина все-таки рожала, но проблема остается проблемой. Риск рака велик там, где велик риск возникновения заболеваний, передающихся половым путем. Это актуально у женщин молодого возраста. Он у нас еще называется у врачей репродуктивного возраста, то есть тогда, когда женщина должна рожать. Завдяки науковцям, які з'ясували, що рак шейки матки має безпосередній зв'язок з вірусом папіломи людини, медицина змогла зробити істотний крок на зустріч усуненню загрози раку шейки матки. – это носительство вируса папиллома человека. Носят его мужчины, а болеют женщины. Понимаете, в странах Востока, там, где мужчины подвержены такой процедуре, как обрезание, носительство этим вирусом в разы ниже. Соответственно, у них рака шейки матки у женщин или единичные проценты, или абсолютно нет. Всім жінкам дуже важливо знати, що з моменту початку статевого життя кожна дівчина повинна обов'язково відвідувати акушера-гінеколога не рідше одного разу на рік. На жаль, не всі жінки розуміють необхідність цих оглядів. У той же час жінка, яка буде регулярно проходити профогляд у гінеколога, може убезпечити себе від запущених форм захворювання, а значить, і від усіх тяжких наслідків, які вони можуть спричинити. Перш за все, для профілактики будь-яких онкологічних захворювань кожній жінці слід вести здоровий спосіб життя. Но то, что у нас в стране регрессивный тип прироста населения, уже знают все, борются все. Разговариваем об этом на всех углах. Страна делает все возможное, чтобы женщина все-таки рожала. Но проблема остается проблемой. Риск рака велик там, где велик риск возникновения заболеваний, передающихся половым путем. Это актуально у женщин молодого возраста, он у нас еще называется у врачей репродуктивного возраста, то есть тогда, когда женщина должна рожать. Поэтому в школах для молодых девочек, детским гинекологам и не только, педагогами, медиками, медсестрами школ регулярно должны, и они действительно проводятся, и на уроках здоровья у них есть специальный предмет – Необходимость бесед о том, что должна и что не должна делать девушка или юноша, когда они входят в период роста, именно вот в период подросткового возраста. Это очень важно. Если мы их научим правильно соблюдать да, меры гигиены, правильного, такого грамотного периода развития в отношении там, первого полового контакта, средств защиты, средств контрацепции, беспокойство друг о друге, вот, в, отношении, вот, в отношении подростков, Очень взрослые они сейчас, очень рано, очень рано, взросліють. На жаль, рак шийки матки дуже помолодшив і все частіше зустрічається у молодих жінок. Певна роль у виникненні раку шийки матки відводиться палінню. Справа в тому, що жінки, які палять і почувають себе в нормі, в слизу канала шийки матки, виявляються продукти паління у вигляді катонина і нікотину, які є шкідливими для жіночого організму. Рак молочної залози найнебезпечніше онкологічне захворювання серед жіночого населення України, що характеризується найбільш високими показниками захворюваності і смертності. Профілактика раку молочної залози можлива і в домашніх умовах. Кожна жінка може навчитися правилам самостійного огляду та контролю молочних залоз. Для цього потрібно пройти невелике тренування в кабінеті мамолога або гінеколога. Самоогляд молочної залози дозволяє не пропускати утворення ущільнень. У відношенні раку молочної залози існує ще одне правило: після 40 років жінка повинна проходити мамографію. Це обов'язковий стандартний метод дослідження, який дозволяє виявити хвороби на ранніх стадіях. Рак молочной железы может быть как у мужчины, крайне редко, так и у женщины часто. Статистика говорит о том, что на 10 случаев фиброзно-кистозной мастопатии возникает по статистике один рак молочной железы, один к 10. Серьезные цифры, должна быть обследование, должна быть диагностика, должно быть соответствующее как бы лечение. У нас есть специалисты, которые этим занимаются. Есть врач-мамолог, онколог, есть врач-акушер-гинеколог, который при онкосмотре смотрит всегда молочную железу. При выявлении патологии мы направляем куда? На следующий этап для дообследования, для додиагностики. Вот. Поэтому самообследование молочных желез прежде всего должна делать каждая женщина, девушка, которая начала менструировать, ну и мама у девочки, которая просто купает ребенка в ванной, потому что бывают разные роды патологии, не только рак молочных желез. Каждый месяц после месячных это легко, стоя и лежа, пальпируются правила ножниц. Правой рукой левая грудь, левой рукой правая грудь. Это можно читать в интернете, это есть проспекты, это рассказывают в смотровых кабинетах, это рассказывает врач-акушер-гинеколог, это рассказывает врач смотрового кабинета или э, фельдшер смотрового кабинета. То есть говорим об этом все. Поэтому нужно уделять раз в месяц после окончания менструального цикла. Це в отношении самообслідування молочних желез. Якщо щось виявляєш або или непонятно, йдемо, йдемо куди. Йдемо к врачу, акушеру гинекологу Йдемо просто к семейному врачу. Йдемо в смотровой кабинет. Важно, не сидим кабінет. Тому незалежно від того, як почуває себе жінка, в якому віці, соціальному, емоційному стані вона знаходиться, один раз на рік вона обов'язково повинна прийти на профілактичний огляд. Страх йти до гінеколога або погані перечуття досить часто зустрічаються серед жінок, а це відкладання візиту до лікаря на невизначений час, а далі невтішна статистика, яку на сьогодні має наша держава. На першому місці все-таки стоїть способність врача об'яснити пацієнту необхідність обслідування або профілактичного осмотру, або якщо вже ситуація возникла, діалогу. К нам же люди сюда ходят иногда не за диагнозом и не за лечением, а за возможностью поделиться личными переживаниями в отношении. Пенсионеры болит сердце, одышка, просто дома не с кем поговорить. Молодой возраст, скажите, что у меня все хорошо. Да, а можно я не посмотрюсь? Не можно. Смотрюсь, диагностирую и потом говорю, что все хорошо. Если проблема возникла, все равно человеческий фактор очень важен. Важно, чтобы ты прежде всего доверял врачу, от которого ты этот диагноз слышишь. Вторым этапом это умение, наверное, врача-клинициста объяснить пациенту, что пускать все на самотек, пусть будет как будет, или уйти в никуда в тень, не заниматься собой, это неправильно. Почему? Ведь сейчас же это все лечится. Вы понимаете, да, очень многие заболевания, первое, второй. І навіть третьей стадии, да, лічаться, четверта стадія за рубежом. Люди не умирают один на один з собою. Да? Є учреждения, які допомагають человеку. Жінкам рекомендують проходити обстеження у гінеколога як мінімум раз на рік. Пам'ятайте, своєчасне обстеження допоможе зберегти ваше жіноче здоров'я. У нас зараз є в районі прекрасний метод уже багато лет мамографія. раз в году после 40 лет. Гласит приказ раз в году после 40 лет. Если есть необходимость раньше, чем 40 лет, она делается, указывает показания врач. До 40 лет рекомендуют УЗИ молочных желез. Раз в два года до 40 лет. После 40 лет риски увеличиваются, поэтому раз в году. У нас это доступно, у нас это делается, Главное, чтобы было население, которое это хочет сделать. Призываем всех пройти онкосмотр. Он действительно важен и необходим и не только женщине.